завидовать он будет как бы зла желать он будет еще что то еще что еще что но природа божья она другая господи я так не буду сильно толкнули меня а я буду благословлять сильно обидели меня я буду благословлять не разговаривают со мной я буду молиться ну не, ну там я ну, полная провод как бы ты хотел сделать делай наоборот вот если хочешь как бы наговорить глупости человеку, скажи, что хорошее. Если хочешь как-то подукусить человека, ну обними как бы и скажи, послушай, все будет хорошо. Казалось бы, кому ты говоришь, членам церкви, людям Божьим, что вот так могут быть? Могут. Поверьте, могут. Я всерьез говорю, я порой свое сердце тестирую и нахожу в нем столько гнилий, столько какого-то порока, столько какой-то нечистоты. И я говорю, Господь, пожалуйста, пожалуйста, я, я так хочу, чтобы я, на, вот видя, даже если я вижу чей-то промах, я хочу это видеть примером, как не делать чем как бы ну, там, способность у кого-то, знаешь, там чем-то обвинить там, или еще что-то. Да ему и так тяжело, он и так запутался. Его жалко должно быть. И я хочу вместе с тобой молиться. Молиться о том, чтобы Бог дал нам благодати. Первое. Не забыть прославлять Бога. Слышишь, вот своей жизнью, своими поступками, своими устами, своими словами. Не забыть прославлять Бога. И второе. Быть людьми, слышишь, которые не начнут кричать «распни». Это были те же самые люди. Это было то же самое селение. Они, вы знаете, что потом они жалели об этом. Только вернуть уже ничего нельзя было. Отмотать уже ничего нельзя было, уже вина и на них, и на их детях. Но благодатью Божию пришел Христос и разрушил это проклятие. Опять же, полюбив, опять же простив, опять же поняв, опять же, ну, приняв к себе и дал возможность дальше идти и приносить плод. Я верю всем сердцем, братья и сестры, всем сердцем верю. Я так же, как Вася говорит, я благодарен Богу за то, что как бы, ну, молитесь и, и Он есть. Я тоже очень сильно благодарен Богу. Я знаю, что молитва церкви может много. Слышишь, молитва церкви может много, а усиленная еще больше. Потому я хочу именем Господним благословить нас. Каждого. И знаешь, на что благословить? На исправление. На то, чтобы вот эти треснутые сосуды, которые были в видении, они были действительно залеплены вот этим пластырем Божьей благодати и милости. Чтобы ты, когда видишь треснутый чей-то сосуд, чтобы ты не желчью дышал в ту сторону, а наоборот как-то постарался, чтобы этот пластырь к нему попал. Чтобы он поскорее бы, послушай, не забывайте в своих тайных комнатах, по домам молитесь, не забывайте вспоминать о тех, которые хромлющие, чтобы не совратились, а исправились. Это очень важно, послушай, я знаю, послушай, я знаю, что это такое. Я знаю, что такое, когда за тебя молятся, это, это сильнейший. Это просто сильнейшее. Ты даже не понимаешь, каким образом, а ты проходишь какие-то вещи, в которых другие бы и не прошли, и думаешь, что это так себе, просто так. Нет, это не просто так. Это мы думаем, что церковь за тебя молилась. Церковь тебя благословляла. Давайте мы поднимемся на ноги. Христос, Боже наш, благословенно Твое имя. Мы благодарим, славим и превозносим Тебя. Боже, Ты можешь несравненно больше. О чем мы можем подумать, о чем мы можем размышлять, Господь, я прошу Тебя. Боже, мы в это время, на этом месте молимся за хромлющее, чтобы не совратилось, но исправилось. Боже, за всякое упавшее, Господь, во имя Иисуса Христа. Боже, мы в эти предпасхальные дни хотим благословлять друг друга, благословлять именем Твоим, прославлять Твое имя и благодарить за то, что Ты нам сделал весьма много. Ты нам сделал весьма много, Господь. Боже, даруй нам благодать эту неделю, размышлять о Тебе, о Твоей жертве, о Твоей пролитой крови. Боже, чтобы Твоя благодать, она еще более и более проявлялась среди народа Твоего. Преврати Христос, преврати воду в вино и соделай так, чтобы Твой Дух, Он действовал в нас сегодня, как в церкви. А мы благодарим, славим и превозносим Тебя во имя Иисуса. Аминь. Так, у нас есть именинники. Иди. Отец Кириллий. Шо-шо? То гайда, шо вы? Ну. <laughs> то гайда будем молиться, скажу. Ну что вы, <laughs> то ж помолимся, вы же не даете даже, вы же опережаете всегда во всем. Не Серця на мене, не сердись на мене, не сердься не... на мене. Я вас люблю дуже сильно. Тому ми будемо молитися ім'ям Господнім. братя служителя, ну, мо... Воз... Скажи, приклоняй колени свої, бастіте, як вам добре і приклоняй. Братя служителя, ви руки обіцятельно, помолимося, благословим ім'ям Господнім. Христос. Боже, я прошу тебе, будь Твоя благодать. Твоя милость и сила Твоего Святого Духа прибудет и надалее. Боже, я благословляю сестру Наташу, бабулю мою, Господи, во имя Иисуса. Это человек, через которого была явлена Твоя сила и Твоя слава в моей жизни. Боже, в лице ее благослови брата Володю, Господь, во имя Иисуса. Также благослови Ину, благослови Кирюшу, Господь, во имя Иисуса Христа. Да будут они благословенны. Да будут они управлены тобою, припоясаны Твоим Словом. Боже, и сопровождай их благодатью Твоей во всякое время, на всяком месте. А мы говорим Тебе спасибо за них и прославляем Твое имя. Во имя Иисуса. Аминь. Лучше, конечно, но молодец. Окей. У нас будуть деякі обяви і ми помолимося молитвою благодать. Дивіться, е мався бути пікнік у неділю на Пасху. Але через те, що буде рукопокладання на Пасхальному служінні у Києві, а від нас будемо рукопокладати Льошу Шойму, Андрія Гука і Діму Константінова, то мусять служителі їхати. На це служіння, то пікнік будемо робити у понеділок, на котру годину. <му> Ай в досвіта. Ай досвіта. Після Паски досвіта встали і пішли, як би зразу. Ти приходь на 12. Ти приходь. Давай скок. Добре, дивіться так. Будемо робити його як завжди у Романовці. Е, ну нічого страшного. А хто, хто на роботі в понедільник? Леша только один со всех. Можешь поменяться, Господи, дай благодати Леше поменяться, пожалуйста, чтобы он был на пикнике. Да, сейчас помолимся. Ну, в общем, но ну, я верю всем сердцем, что тех двое, которые на работе, могут как бы что-то там придумать и попасть на служение. На, вернее, на пикник. Смотрите, в четверг у нас будет служение ногоомовения и хлебопреломления. На котру годину робим? На вечер. Та? Да? Ну так, да, було б хорошо. Ну, Давайте там на шосту, наприклад. На шосту добре буде. На, народ якось реагуйте. На шосту кажу, добре буде чи ні. Так, да, добре. Тоді е, Владик запишеш, щоб скинути групу. На шосту годину в четвер служіння нового мовіння і хліболомлення. В п'ятницю буде вечірня молитва. На котру годину. Треба так зробити, може, щоб типу, центр встиг і зразу після молитви піти їсти. На скільки вечеря? Давайте зробимо вечерю на вісім, а молитву на сім. І тоді зразу дать часову молитву і зразу після молитви люди зможуть піти додому на центрі поїсти. Добре? На сьому годину. І в неділю в нас буде пасхальне служіння. Хай Бог благословить, щоб нам. Так, що я не забув? Так. Рукопокладання Шойму і, і Константинов. Пасха. І дивіться, було б добре зробити на цьому тижні або вже, може, після Пасхи як скажете суботник. Ну, треба там забор покрасити, погріб там, може дерев'я переобновити, побілити, Щоб було гарненько коло церкви. Який день краще? Тільки не всі одразу, тому що, ну. Я понял, вам но ну, краски не хватает. Елена Николаевна, Деканиса вы наша, у вас же спрашиваю, субботник надо делать. В какой день? В субботу. В субботу как раз нет. Ну то скажите, ну всерьез, бо, ну, три роки, пока началась война, забор не красился, ничего толком не робилось, давайте что-то поробим, чтобы около церкви было хорошо. Щоб ти заходиш, все побіляне, посапане, перекопане і загреблене. На п'ятницю, може, може, все-таки Ну, лучше підпаска. Давайте п'ятницю може. Ба, що люди нас не поб'ють, якщо ми в п'ятницю будемо щось гребти. Ну, якщо ви не знаєте, значить не поб'ють. Бо якби побили, то ви б знали. Ну, то побілила вже. Ну, ми не православні, тому типа, і то тоді на п'ятницю, на 10 годину. Будь ласочка, до церкви купимо розтворитель, красочку, покрасимо забор, погребемо, вкопаємося, зробимо. Там роботи небагато. І так, по суті, слава Богу, підроблено, просто що треба там забора покрасити там. Да. Ну, Кладбище, це Лен, щоб ти взяла на карандаш, Це треба зараз пасхальне, а потім проводна неділя. Після Пасхи во вторник треба записати в стратегію, хто браття. после Пасхи во вторник, получается, надо записать стратегию, чтобы там, где, скажи, похоронены все, кого похоронили на заднем дворе, там, на кладбище, чтобы там поприбирать, сделать, типа, порядки понаводить. На вівторок, Владик, запиши. Да, это после Пасхи, потому что следующее потом воскресенье, это уже будут проводы там, как бы, это и все. Доброе, что я еще? Давайте помолимся за Шойму. За малая заболела там, чтобы Бог исцелил и сохранил. И да поможет нам Господь. Христос, Боже, мы благодарим, славим и превозносим Твое имя. Боже, мы именем Твоим благословляем семью Леши, Кати, дочку Боже. Во имя Иисуса исцели, врачу и сохрани. Господь, и яви Твою славу в их жизни. Боже, от всего сердца Тебе благодарны, превозносим Тебя и говорим Тебе спасибо. Боже, с миром были собраны, с миром нас и распусти. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Благодать. С миром Божьим витайте один одного, бережите себя свои сердца и пильнуйте на свой разум, пильнуйте про свои думки.